начальник вокзала. Приветствую вас. Здравствуйте. Я отстал от поезда. Вот, побег пивка купить. И надо же, отстал. С какого поезда? С 34-го пропадел пропадом. Присаживайтесь. Ну что же это вы, товарищ дорогой? Надо быть повнимательней. Можно было без пива. Без пива. Жарко? Ну ладно, не волнуйтесь. Сейчас что-нибудь придумаем. Тут у нас стоит милицейский газик. Я попрошу, и на следующей станции догоните свой поезд. Только не волнуйтесь. А я и не волнуюсь. А на кой мне этот поезд? Как, вы не хотите догнать свой поезд, вернуться в свой вагон? Зачем? Глаза мои его не видали, этот вагон. Кругом грязь, мусор, окурки, под ногами корки арбузные. Да что вы говорите? А в купе пыли с палец толщиной. Что на полу, что на столе. Ужас, какой ужас. Постараемся принять меры. И все-таки догнать поезд надо. Вы поймите, пассажиры, с которыми вы ехали, будут волноваться. Да они не заметили, что я отстал от поезда. Глаза мои не видали этих пассажиров. Вы вот что, давайте. Делайте мне номер в гостинице. Хорошо, ну, сегодня вы переночуете у нас в городе, а завтра? Что будет завтра? А завтра 34-й вернется, и я опять на него сяду. Да, но завтра-то он пойдет в другую сторону. А мне какая разница, в какую сторону он пойдет? Как какая разница? Каждый пассажир хочет попасть туда, куда он едет. Правильно. То пассажир. А я проводник 6-го вагона. И мне все равно ездить в обе стороны.